подожди ты со своими подарками. Толя. Ну ладно, подожду. Здравствуй, Дедушка Мороз, пишут мне дети. Румяные щеки, красный нос. Это про меня, да? Здравствуй, Дедушка. Пришли нам, пожалуйста... Чего? Курочку. Подожди, тут неразборчиво. Пришли нам, пожалуйста... Курочку. Тише ты. Пришли нам, пожалуйста, ёлку. Ёлку? Да, пушистую, тонкую ёлку. Ты лучший волшебник на свете. Спасибо. А с уважением к тебе, дети. Письмо передаст тебе снеговик. Я не снеговик. Это я снеговик. Меня снеговик не отправили. Что происходит у вас? Она украла у меня это письмо. Украла! Ух, негодница! Вы метели в юге, сильно заметите! Ну-ка поведем меня! К лесу негодница! Прогоните! Конечно, письмо я получил, вот. И про елку не забыл. Вот. Нашел в лесу елочку в зеленых иголочках. Эй, снежинки, заметите, елочку к нам в зал пустите. Ох, елочка красавица! А скорее ее зажги для деток, ну-ка. Сейчас зажгу, сейчас. Да. Я снежинки растоплю, паутинку уберу. Ну-ка, елочка, проснись ото сна скорее и улыбнись. Давайте, дети, вместе похлопаем в ладоши три раза. Три раза надо хлопать, готовы? Все готовы? Соня. Ну-ка, ладошки, покажите, скорее, скорее. Два, три, ёлочка, гори! Ну, заплачь, ёлочка. Давай, пожалуйста, морозочки. Ну что ж, пора песни петь. И танцевать, давайте. И подарки вам вручать. Вот, подарки самое важное. Да только не обойтись без помощницы моей, Снегурочки. А где Снегурочка, кстати? Так давайте же позовем ее, крикнем «Ау!» Вдруг она заблудилась. Давайте. В елочках в лесу заблудилась. Снегурочка, ау! Ау! Здравствуй, Снегурочка. Здравствуй, Дедушка Мороз. Представляешь, чуть мешок не потерял свой. Нашел здесь. Нашел, молодец. Ах, как хорошо, теперь у вас в новогоднем зале. И елочка нашлась. Да. Молодец, Снеговик, да. Старик справился с задачей своей. Дедушка Мороз, папа, ну что ж. Ну, прежде чем подарки вручать, хочу я, чтобы... Дети спели песню мою любимую, да хоровод станцевали. Ой, да это легко, конечно, ребятки, скорее, давайте в хоровод. Давайте в хоровод встанем. Дедушке Морозу петь. В хоровод встанем? Да, ручку, да. Пойдем, пойдем. Дедушка, давай.